Говорят, под Новый год мечты сбываются. И вот одна из них сбылась. Приобрели в конце концов печь-камин для отопления такой небольшой комнаты, ну, относительно небольшой, 6 на 5 метров где-то. Вот такая вот замечательная печь-камин сербской фирмы. Блист, по-моему, называется. Вот такая вот фирма. Блист. Очень мне нравится внешне. Печь хорошо смотрится, вписалась красиво. И очень функциональная. Получается, снизу топка, вверху духовка. Вот она затопилась не так давно. Там уже где-то под 200 градусов температура. Заходит туда по размеру утятница стандартная. И запросто, я думаю, будет затушиваться. Вот к новогоднему столу будет горячая. Вот такая замечательная печь. Дымоход черный. И он дает очень тоже большую отдачу, теплоотдачу. Очень классно, эффективно. Печь классная, так что все отлично получилось. Ну, еще раз всех с наступающим Новым годом. Здоровья, счастья.